Поймал старик золотую рыбку, она ему и говорит: «Загадывай 3 желания. Стакан, бутылку пива и засохни». Общаются двое. «А что у вас за машина?» «Лада Калина, но попалась какая-то ненадежная, наверное, бракованная. А следующую машину какую брать будете?» «Ладу Калину, не могут же они все быть бракованными». «А что ваш психиатр говорит?» «А откуда вы знаете, что я у психиатра наблюдаюсь?» Жена мужу: «Если я умру, ты женишься снова?» «Нет». «Почему? Ты что, не любишь быть женатым?» «Да люблю». «Тогда почему не женишься?» «Ладно, женюсь. А она будет жить в нашем доме?» «Да». «Спать на нашей кровати?» «Наверное». «А она будет пользоваться моими кастрюлями?» «Нет, она готовить не умеет». Семья ужинает, отец говорит 6-летнему Вовочке: «Когда я ем, я глух и нем». Вовочка, внимательно посмотрев на него: «А я нормальный». Встреча выпускников школы. Учительница спрашивает: «Ну как же ты живешь, Вовочка? Я помню, как ты ни на один вопрос не мог толком ответить. Все говорил: не знаю, да не знаю. А я и сейчас то же самое говорю, но потом добавляю: выяснить и доложить». Едут в поезде бабка с дедом, рядом сидят молодые девушки, юбочки короткие. «Ну, дед, давай наклоняться под юбки заглядывать». Увидела эта бабка и свою юбку давай потихоньку поднимать. Дед заметил и говорит: «Закрой свое кладбище». Бабка в ответ: «Не бойся, твой покойник уже не встанет». 5 утра, из детской кроватки начинают доноситься всхлипы. Жена говорит мужу: «Иди, твоя очередь». Муж, поворачиваясь на другой бок: «Я не занимал». В советские времена женщина после работы бежит в магазин, становится в очередь за колбасой, потом за сыром, картошкой и прочее. Через 2 часа выходит, и тут рядом с ней останавливается шикарный лимузин. Из него выходит арабский шейх и говорит: «Я король очень богатой страны. Вы мне сразу же понравились, и я хочу вас взять в свой гарем». Женщина устала: «Ага, я вот еще за чьим-то хреном в очереди не стояла». Разговор 2 приятелей. «Прикинь, у меня дома мышь над кошкой издевается». «Как это?» «Да сыр в мышеловке валерьянкой мажет». Мужик у психиатра: «Ну и что вас, голубчик, ко мне привело?» «Жена. Она утверждает, что я ненормальный». «Это почему же?» «А я выиграл 5 миллионов рублей в лотерею и пожертвовал на строительство детского дома». «Идите домой, батенька, и приведите ко мне жену. Я просто уверен, что психиатрическая помощь сейчас нужна именно ей». На базаре мальчик долго стоит перед горкой апельсинов. Хозяин товара не выдержал: «Я вижу, ты пытаешься украсть апельсин». «Наоборот, я пытаюсь не украсть».